Коллеги, ну что, вы любите профильки, признавайтесь. Вы любите ли вы их, как люблю их я? Сегодня будет видео на очень распространенную тему. Вот такое вот тавровое соединение, профиль 1,5 мм стеночка. Самый такой распространенный тонкий профиль. Ну тут 3 мм точно есть зазор. Здесь поменьше, потому что здесь полукруглый угол. Здесь зазор поменьше, здесь 2 мм. Ну вертикал легко варить, а вот низ и потолок будет сложнее. В общем, парни, я его сейчас зафиксирую вот так, в таком положении. И будем варить неповоротно. То есть два вертикала, нижнее положение и потолочек. Посмотрим, как у нас это получится. Будем варить полуавтоматом. Проволока у нас 0,8. Защитный газ у нас смесь. 80% аргона, 20% углекислоты. Парни, наливайте, что вы там любите пить под наши видео. Любимые ваши напитки наливайте. Устраивайтесь поудобнее и погнали. Коллеги, значит, варить будем следующим образом. Вертикал я буду варить сверху вниз. Металл 1,5 мм, это за глаза для этого металла. Потолочек и нижнее положение я буду варить с отрывчиком, точечками, потому что очень большой зазор, 3 мм, 1,5 мм металл, 3 мм зазор. Это очень большой зазор для такого металла. Поэтому я буду точечками. Потолочек и нижнее положение будем варить точками, да? В общем, давайте ставим фильтр и погнали. Ну, вот так мы, парни, варим вертикальчик. Вертикальчик тут легко. Тут главное греть больше металл, где нету края. Готово. Варим, парни, второй вертикальчик. Вот готово. Ну и нам остается потолочек, да? Потолочек. Готово, парни. Парни, вот это в нижнем положении, вы уж нас простите, никак мы не смогли навестись, сфокусироваться. Я уже начал, я уже не остановился, доварил до конца. Далее, вот это вертикал сверху вниз. Для 1,5 мм этого за глаза шва, вот с другой стороны. Вот это потолочный шовчик. Потолочный шовчик. Здесь принцип сварки, смотрите, я вам расскажу. Вот когда мы имеем зазор на такой тонкой трубе, да, значит, какими движениями надо варить, чтобы не прожигать, чтобы все было четко. Вот смотрите, вот здесь у нас край трубы. Край трубы очень легко оплавляется, Поэтому мы проволоку зажигаем дугу на вот этой трубе, на цельной, где нет края, да, у нее цельная стенка. Эту прожечь трубу гораздо сложнее, чем оплавить край. Поэтому мы зажгли вот здесь, наплавляем, а сюда раз, потихонечку подцепили вот этот краюшек и, оторвали дугу, дали немножко остыть. Опять зажигаем всегда на вот этом основном металле. А сюда просто потихоньку подплавляем, и получаются вот такие вот четкие ровные шовчики, парни. Но это все, чем больше практики, тем лучше у вас будет получаться. Ничего тут сложного нет. Полуавтомат эти зазоры съедает моментально. Полуавтомат он для того и есть. Парни, эти зазоры для хорошего полуавтомата никакой проблемы не составляют. Ну что, коллеги, нормально я вам все рассказал, показал? Надеюсь, нормально. Если что не так, пишите в комментариях. Я все комментарии ваши стараюсь читать.
Может, не все я успеваю, но когда у меня есть время, я всегда открываю, просматриваю, что вы мне там пишете, я примерно понимаю ваше настроение, в какую сторону мне надо двигаться. Я именно на ваши комментарии, парни, и ориентируюсь в разработке сценариев для следующих видео. В основном, да, в основном вы задаете мне тренд, в каком направлении мне двигаться, понимаете? Поэтому наш канал зависит только от вас. Если вам будет это нравиться, наш канал будет развиваться. Если вам это не будет нравиться, наш канал не будет развиваться. Тут все просто, парни. Поэтому давайте, подписывайтесь на канал, не забывайте подписываться. Чем больше подписчиков будет у нас, коллеги, тем больше дверей перед нами откроется, понимаете? Это не моя прихоть, такая вот у нас ситуация в стране. Много подписчиков открывают серьезные двери. У нас вон Государственная Дума отсюда, если без пробок, полчаса и я там, понимаете? А блогеры с большим количеством подписчиков могут даже влиять на депутатов. Могут. Они могут их принять, выслушать. Все ж мы хотим зарплату побольше, да? Работать поменьше, зарплату побольше. Все хотим, все хотим. Поэтому, парни, подписывайтесь, оставляйте комментарии. Подписывайтесь на телеграм-канал, там можно общаться со мной лично. Всем пока, увидимся в следующих видосиках. Пока.